Тобою пахнут мои ладони. Не в первый раз. Тебя уже нет рядом. В большой тишине маленький подоконник. Лбом упираюсь в стекло и взглядом. Когда-то это случилось впервые, но вот секунда прошла и... Уже со счету сбился. Вокзалы, письма, постели, зеркала, лица. И каждый раз, в каждом разе другом отразился. Когда я успел занять место в очереди, желающих постоять, ну, хоть с кем-нибудь рядом, в поисках счастья или другого прочего, во что опираются лбом и взглядом. Поезда в тумане, такси, утренние площади, запах чьих-то волос вокруг, на ладонях. Кто кем стал или станет кому, а мне проще бы. Первый снег, стекло, маленький подоконник.